Всем привет, это канал Ваха, со мной Олега, и мы будем сегодня отдыхать, показывать вам что-то мы умеем, Да. В принципе, как бы Не профессионалы, мы, но конечно, умеем. профессионалы, но вот такие любители какой-то хуйню. Но зато мы хоть что-то умеем, мы Да. стараемся это делать. И сейчас мы посмотрим, увидите, кто из нас умеет. И Да. Олега сейчас первый, давай. Я вот прямо бахну, как для энергии, настроения. Первое покажу, что я научился раньше передержать элементарные навыки. Пока Олега будет делать, давай, на исходную. Поехали! Это передержать! Спасибо. Давай, Ваха! Сделай, Ваха! Ваха, давай ты круче! Опа-на! Давай, высота. Вот, не-не-не, вот это! Ну. Это круто, а зараз высота очень хорошая. Так. Летайте, повтори то, что я делаю. Это очень опасно. Ваха, заделай, Ваха! Крылья. Да, давай, Red Bull дает крыло. Ребята, если вы не верите, Red Bull дает крыло, очень хорошо. Сделай, Ваха, их. Смотрите на Ваху. Ну, ребята, это, конечно, была херня, в принципе, для кого как, судите Да. сами, пишите комментарии, ставьте лайки, кому понравилось. В общем, подписывайтесь на канал, мы будем пытаться стараться новое делать что-то новое, что-то интересное для вас. Все, всем удачи, спасибо. А, еще одно. Будем ждать ответ от МС Анюты, который я ее вызвал на батл, город Черноморск. Будем ждать ответа и посмотрим, что из этого получится.